Всем привет. Вот, был линолеум. Линолеума уже нема. Сейчас скажу чего. Затапливал печь. Пользовался вот таким вот, баллончиком газовым. Баллон газовый закончился. Труба была засорена сажей. Думаю, сейчас трубу почищу. Я баллон у печку укинул и дверки закрыл. Короче, как въебало, дверки вылетели, завесы поразгинались, поразгинались завесы, оторвало эту, не знаю, целая там печка или не, вода вроде не текет нигде пока. Вот, дверки вылетели, пепел, все у пеплу, это уже вымел. Вот, и пепел на линолеум попал, так дырки попрогорали. И дверки вырвало, дверки як уебали в стол. Стол, нога туди, стол об землю, банки все звалились. Ай, еще похуярило уверху. Ничего себе. Дверками. Это видно завесами. Охуеть. Вот, короче, сложила стол, и банки наверху были побились. У пеплу все. Вот так, пацаны, почистил комин. Звалился с крыши, звалился с трубы. Эта вот штука, звалилась, чуть нашел. Улетела, короче, как въебало, куда-то улетела. Не куда-то, а нашел. Надо лезть и ставить. И самое интересное, сейчас покажу дверки. Как видно было. Вот дверки мои. Согнула. Согнула дверки. Четвертка металл и металл каленый. Металл толщина. Видите, металл каленый, крепкий. Кувалдой не их согнуть. Кувалдой бью, не меня мог согнуть кувалдой. А тут въебало, и дверки стали вот такие. Короче, вот такие дела, пацаны. Вот так я сегодня почистил трубу. И в конце могу сказать, не повторять.